Из истории абхазского телевидения 1990-1994 годы. Так называлась лекция Руслана Хашига, в которой председатель Союза журналистов Абхазии, бывший главный редактор и гендиректора ГТРК, рассказал о становлении и развитии национального телевидения в один из самых сложных периодов новейшей истории страны. Свою лекцию Руслан Хашиг посвятил памяти заслуженного журналиста Абхазии Даура Инапшпа. В начале лекции он признался, что был глубоко тронут тем, как в республике восприняли трагическую весть о смерти Даура Инапшпа в январе этого года. Это в очередной раз напомнило, что честное служение профессии не остается без ответа, отметил Руслан Хашиг. Он по природе был такой спокойный ко всем вещам. Я просто убежден, что он об этом не думал. Он делал свою работу каждый день, добросовестно ходил. Они его просили. Один раз даже его назначили главным редактором, но это был недолгий период, это было для него мучение. Это не характерно было для него. Он опять вернулся к репортерской работе, и вот за несколько месяцев до юбилейной даты его не стало. Поэтому все, что я буду рассказывать, это все касается абсолютно так же, вот Дауру касается мне, касается Инвераджини, касается очень большому кругу людей, кто в это время был и работал на абхазском телевидении. Через всю лекцию о крупных исторических событиях и абхазской журналистике проведена параллель с личными воспоминаниями автора. Ведь еще в 1978 году, будучи студентом, Руслан Хашиг участвовал в забастовке против преследования подписантов так называемого «Письма 130». Тогда, после небывалой для Советского Союза политической мобилизации абхазского общества, правительству пришлось пойти на уступки требованиям интеллигенции. В числе требований было и создание абхазского телевидения, которое впервые вышло в эфир 6 ноября 1978 года. Нам ничего никогда так просто не доставалось. В качестве примера, город Сочи в 1961 году уже имел собственное телевещание, и они ежедневно работали в этой сфере. То есть средства массовой информации города Сочи было и радио, и телевидение, и газеты, и все остальное, как положено. А мы автономное национальное образование только через систему национальной борьбы получили телевидение. Получили его в 1978 году. Это последняя студия телевидения, которая была создана на территории Советского Союза. В 1990 году Руслан Хашиг пришел работать на абхазское телевидение, а уже через 2 месяца был избран главным редактором. Это было время крупных политических событий, которые формировали сущность абхазской телевизионной журналистики. Среди значимых моментов того периода – съемки из захваченного во время бунта Сухумского СИЗО в 1990 году, что впервые позволило АТ наладить сотрудничество со Останкино. Кампания по проведению всесоюзного референдума, бойкотируемого в Тбилиси, но состоявшегося в Абхазии, активное освещение предвыборной кампании в Верховный Совет Автономной Республики и одни из первых в Советском Союзе предвыборных дебатов в эфире абхазского телевидения. У нас пошли репортажи на зарубеж. То есть это было тогда единственный вещатель Останкино, вот это гостелерадиокомпания СССР. И это тоже, вот если я поставлю перед собой задачу, я хочу завтра выйти, вы никуда не сможете выйти, если в вашей стране не происходит события. События создают условия, чтобы потом журналист совершал дальше действия. Молодой запал, смелость, но прежде всего профессионализм творческого коллектива абхазского телевидения позволили достигать поставленных целей и прокладывать путь для развития национальной журналистики. А в начале Отечественной войны народа Абхазии редакция канала стала единственной организацией, которая эвакуировалась по законам военного времени и без перерыва в вещании выходила в эфир из базы в Гудауте. Можно ли снять кадр, где после вашего выхода в эфир враг запишет и узнает, где дислоцируется подразделение, где стоит танк, где стоит пушка? Это же все, вы ему передали все без разведки, без ничего.
Вот все имеет значение. И вот в этот период Владислав Григорьевич Арцман каждый вечер в 10 часов проводил совещание со всеми членами правительства и с депутатами. И он там что-то обсуждал, и начали меня искать, и я там не оказался. И мне там позвонили, сказали, срочно, это начало 11 ночи. Хорошо, что я жил рядом где-то с райкомом, я приехал, и он тогда же говорит, я же тебе говорил, что? Я говорю, это вы мне в Сухуми говорили. Нет, вот здесь. То есть, как выстроить эти отношения, и кто возьмет в условиях войны информационную политику, как его выстроить? Кто это знает? И вот он выбрал, вот я прокручивая потом все эти события, как это было, это вот просто гениально. Сиди, слушай и делай потом свою работу, как ты это понял. В одном из интервью бывший президент Грузии Эдуард Шеварднадзе признал, что Абхазия одержала победу не только на поле боя, но и в информационной войне. Среди собравшихся были как непосредственные участники тех событий, так и представители молодого поколения. За анонсами следующих лекций из цикла «Память» можно следить на страницах фонда Асарке в социальных сетях. Заур Кварча, Сосрупа Куха, Абаза ТВ.